Здравствуйте, господа! Если вам есть 18+, то вы можете посмотреть этот видеоролик, так как мы в компании взрываем строительные патроны. Но если уже едет полиция, но это нас не пугает, потому что мы банда. Теперь мы заряжаем хороший, добрый строительный патрон. Сейчас я вам его покажу, дорогие подписчики, друзья, коллеги. Мне патрончик быстренько. Вот он, посмотрите. Он строительный. Вы не подумайте, что он боевой. Он очень даже строительный. Но сейчас я его заряжу в березовую кору, потому что самый лучший проводник — это березовая кора, а не какая-то там ослинная. И теперь я его ложу, просто ложу в костер ложу. Просто ложу в костер. Костер вполне нормальный, реальный. Язык пламени достигает температуры 800 градусов. Уходим. Сделай рапорт, пожалуйста, быстрее. Теперь я вам покажу все отсюда. Отойди. Посмотрите. Ох ты, посмотрите, как это все было. Это было очень шикарно. Эпично. Спасибо. Мы вам покажем еще много таких трюков. Мы вас любим. Подписывайтесь и не забывайте ставить лайк.